Приветствую вас на своем канале, с вами Наталья. И сегодня мы поговорим о равномерке, которая равна каунту 14 аиды, либо чуть большего. Это относится равномерка 25 каунта, 27 каунта и 28 каунта. Для этого мне помогут образцы. В период карантина я себе заказала образцы, и они мне очень быстро пришли почтой первого класса. Значит, вот такой пакет zip. И здесь написано: «Спасибо за доверие, вышивай легко, с любовью, Алла П». В подарок к этим образцам лежали иглы вышивальные. Мне они очень нужны, так как я по фетру вышиваю мулине, делаю стебельчатые швы. Это в силуэтах. В самый раз, очень пригодятся. Ну, самое главное, что я хотела именно на образцах показать и рассказать, какие виды равномерок бывают, с каким составом. Итак, еще раз, здесь равномерка примерно равная 14 каунту аиды. И давайте посмотрим, какие здесь есть. Как я поняла, это целая пачка образцов австрийской равномерки. Мы ее рассмотрим позже. Так, далее, вот пухленький. Это 25 Лугана. Дальше кошель 28. Снова Лугана, но Британи и 28 каунт. Так, вот вместе с кошель. И Линда 27, то есть 25, 27 и 2 пакета с образцами 28. Давайте начнем с 25 каунта Лугана. Лугана это имеет равномерное переплетение соответствует она больше, чем 14 аиде каунту, но это не 11 каунт аиды, это меньше, то есть между 14 и 11 каунтом. В составе здесь есть хлопок. Я вот не посмотрела точно, какой у них состав. Поэтому здесь нет льна и нет никаких утолщений. То есть здесь будет равномерно переплетение. И не будет такого, что какие-то крестики будут чуть толще, какие-то тоньше. Из-за того, что здесь есть хлопок. И все равномерное. По сравнению с остальными образцами, вот именно Лугана 25 каунта более плотненькая. Хоть она считается средней плотности, но она в сравнении потолще по ощущениям. И как видите, очень большая, богатая у нее цветовая гамма. Здесь у меня даже 2 больших образца с пятнышками. Лугана Splash розовыми и черными. Данные образцы, они идут по 5 сантиметров. Можно было к ним еще папку заказать, но я пока поищу, потом закажу себе еще папку где-нибудь. Значит, что я хотела сказать. Если вам нужно, чтобы не просвечивало и больше аккаунта, чем 14, то вот именно Лугана очень хорошо подойдет. И богатая, как я уже сказала, цветовая палитра. Здесь есть винтаж. Это значит, что имеются разводы на ткани. Вот это винтаж серая, винтаж
Здесь тоже какие-то серо-голубые оттенки. Бежевый винтаж. Но у них еще есть название. Название мне нужно на сайте посмотреть и каждому образцу еще дать название. Именно цвета название. Вот это вот 1079 Лугано винтаж. Это, по-моему, дюна. И подойдет для вышивки айвы от Екатерины Волковой. Вот там рекомендуется как раз дюна расцветка. Так, дальше уже идут однотонные оттенки. Коричневый, вот есть черный, 720. В общем, здесь большое разнообразие, зеленый. Видно ли на камеру, что это зеленый цвет? Темный, темно-синий, очень темный, ближе к индиго, наверное, я бы сказала. Так, есть здесь и с люрексом. Вот здесь люрекс очень нежный, и он переливается зелеными. Так, есть ли тут еще... Нет, в образцах только один. Итак, значит, это у нас получается больше, чем 14 каунт Аиды Лугано. Здесь в составе хлопок. Дальше, наверное, это самая распространенная для вышивки равномерка Линда. 27 каунт. Это почти 14. Точное соответствие 14 будет 28. Итак, Линда. Ну, по цветовой гамме здесь, конечно, выбор небольшой. Есть винтаж. Но вот у меня почему-то только один. Не знаю, есть ли еще другие, но в образцах у меня один винтажный цвет. Черная есть и зеленые оттенки. Бледно-бледно какой-то голубой, оранжевый, персиковый, желтый. Ну и вот Линда, белый и такой молочный или кремовый оттенок. В Линде, так же как и в Лугане, равномерное переплетение. Здесь нет утолщений, нет узелков. Подходит для какой-то очень нежной вышивки. В составе тоже хлопок. То есть в сравнении с Луганой, Лугана, по мне, она потолще идет по ощущениям, поплотнее, чем Линда. И каунт у Луганы чуть-чуть побольше, чем у Линды. Дальше у нас осталось два пакета образца снова. Лугана, но уже Бритни, и кошель 28. Давайте вот Бритни Лугану сразу же рассмотрим, так как Лугану мы уже смотрели. В чем разница с данной Луганой? Ну, как видите, более бедная цветовая гамма. Каунт точно соответствует 14. Здесь добавлено Бритни. И в составе также есть хлопок, но тканюшка более тоненькая по сравнению просто с Луганой 25. Также, видите, имеет равномерное переплетение. Здесь нет льна. Подходит для... Кстати, по цветовой гамме, мне кажется, та же самая цветовая гамма. Хотя в данном случае я вижу помимо той же вот с люрексом, с такие зеленоватые отливы, очень такой нежный,
В данном случае есть еще вот такой, здесь золотой люрекс, и видно, что прям вот эти горизонтальные линии, штрихи, и более такой, знаете, активный, его здесь очень много по сравнению здесь. Здесь просто вкрапления, они нежные, незаметные, а вот здесь более такие ярко выраженные. Дальше однотонный идет Бритни Лугана. Да, только однотонные. И два образца с люрексом. Итак, если вы хотите именно на 14 каунте, не более, то и чтобы было абсолютно равномерное переплетение, то лучше всего использовать Бритни Лугана. Если вам надо побольше каунт, то это будет просто Лугана, а между ними будет Линда. И все они в составе имеют хлопок, и здесь нет льна. И теперь мы перешли к образцу с кошель. Это 100% лен. Здесь равномерное переплетение. Как видите, не совсем равномерно. Здесь будут уже вот такие вот нить утолщенная. Это 100% лен. И после тех тканей эта ткань кажется такой тоненькой, такой прозрачной. Я думаю, что не стоит здесь делать протяжки. На такой ткани я вообще не вышивала ни на одной из этих тканей. Я абсолютно не разбираюсь, и поэтому делаю такое видео для того, чтобы было хоть какое-то представление о тканях равномерного переплетения. Давайте рассмотрим, какие здесь. Ну, также вначале идут белый и кремовый. И здесь тоже есть ткань с люрексом, образец. Еле заметные такие прям нежные вкрапления. Зеленоватые, чуть-чуть голубые, вот такие оттенки. Хорошо будет передавать, допустим, снег, если нужно. Так, бежевая гамма от теплого, переходящая в серые и более темные оттенки. Так, зеленый. Вот еще серые оттенки, тоже бежево-серые. Вот очень популярный, мне кажется, кошель 52 и 53. Так, далее тут голубой, синий, зеленые. Вот давайте посмотрим, еще одна попалась с люрексом. Серая ткань и какой-то серый тоже люрекс. Но очень выраженный, конечно, здесь видно. Так, черный кошель, красный вижу. Ну, опять же, оттенки светлые. И еще вот он этот, два винтажных. Вот это дюнный цвет 1079, а вот это предположительно мокка. Имеет рисунок, подходит для вышивки, например, волковой. Итак, кошель точно совпадает с 14-й аидой, но это 100% лен. Итак, осталось рассмотреть последний набор образцов австрийских тканей. Здесь, как я понимаю, идет, вот написано Ева, это не 100% лен. Здесь надо будет уточнить состав, но это не 100% лен.
по сравнению с льном кошель. Конечно, данная очень такая приятная на ощупь, гладкая. Это жесткая, шершавая. Конечно, вот это более лен кошель, более благородный по сравнению с Ева. Ева более такая жесткая. Даже утолщения на лен кашель, они более такие, знаете, мягкие, более приятные. Так, здесь тоже большая цветовая гамма, но здесь не вся Ева. Слоновая кость. Здесь уже подписаны цвета. Большое разнообразие. Так, вот. Это тоже все Ева. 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 Моника. Итак, вот это все оттенки, какие бывают у Евы. По поводу данной ткани, как замена льна, по стоимости она, конечно, дешевле и очень распространена. Более дешевый вариант, чем натуральный лен. Здесь еще Моника. Моника черный. А Моника, это уже видно не лен. Здесь в составе должен быть хлопок, потому что видно, что равномерное переплетение. То есть это уже аналог будет вот этих тканей, как Британи Лугана, Линда или Лугана. Единственное, я не знаю, каунт 28, значит это будет наподобие Британи Лугана. Ну, в Британи Лугана в Монике сразу чувствуется больше синтетической нити. Прям вот чувствуется и видно, что она более гладкая. Здесь больше чувствуется синтетики, чем в Бритни. У Моники тоже вот цветовая гамма. Так, и тут этамин. Может быть, я неправильно прочитала, я совершенно в них не разбираюсь. Этамин. И тут я совершенно не прочитаю фейн лен. Так, этамин. Вот это этамин, такая гамма цветовая. Очень ровная ниточка. Переплетение идет. В составе, вероятно, есть хлопок. И последнее, тут всего их несколько штучек, но это чувствуется, что ткань под лен. Может, это лен, надо будет уточнить состав. Всего здесь у меня 3 оттенка. Белый, молочный и натуральный. Давайте сравним с лен кашель. Ну, очень-очень похож. Но имеет, сразу видно, имеет блеск здесь в составе синтетика. Это точно. Потому что лен кашель, он не блестит, он матовый. А здесь прям видно блеск. Ну, за счет этого и ткани не полностью натуральные, имеют меньшую цену. Вот и все, я рассмотрела все образцы. Конечно, в зависимости от того, какого результата вы хотите добиться,
Можно лен заменять на австрийский лен, не такой натуральный, но по цене более подходящий. Либо вот использовать эти ткани все Цвейгард, то есть то, что мы рассмотрели, цветовая гамма, название, это все Цвейгард. Надеюсь, данное видео было вам полезным. Мне эти образцы очень помогли разобраться. Значит, есть и другие ткани равномерного переплетения, например, Мурана. Это все уже каунт больший. Там идет 16, 18 каунт. И еще есть 40-го каунта. В тех тканях я их не предполагаю использовать, поэтому и не купила образцы. Я думаю, что мне данных образцов будет достаточно, так как я вышиваю только на 14 аиде и купила себе аналог в виде равномерки. Я бы хотела Айву Волковой вышить именно на равномерке, хотя я уже начала на аиде. Все, спасибо большое за просмотр. Всем пока-пока.